Самый сказочный канал «Малыш Мультиш». Бычок, смоляной бачок. Жили-были дедушка да бабушка. Была у них внучка Танюшка. Сидели они как-то раз у своего дома. А мимо пастух стадо коров гнал. Коровы всякие, и рыжие, и пестрые, и черные, и белые. А с одной коровой бежал бычок, черненький, маленький, где припрыгнет, где прискачет. Очень хороший бычок был. Танюшка и говорит: «Вот бы нам такого теленочка!» Дедушка думал-думал и придумал. Достану для Танюшки теленочка, а где достану, не сказал. Вот настала ночь. Бабка легла спать. Танюшка легла спать. Кошка легла спать. Собака легла спать. Куры легли спать. Только дедушка не лег. Собрался потихоньку, пошел в лес. Пришел в лес, наковырял с елок смолы. Набрал полное ведро и вернулся домой. Бабка спит, Танюшка спит, кошка спит, собака спит. Куры тоже уснули, один дедушка не спит, теленочка делает. Взял он соломы, сделал из соломы бычка. Взял 4 палки, сделал ноги. Потом приделал голову, рожки, а потом все смолой вымазал и вышел у дедушки. Смоляной бычок, черный бачок. Посмотрел дедушка на бычка. Хороший бычок. Только чего-то не хватает. Чего же не хватает? Стал дедушка рассматривать. Рожки есть, ножки есть. А хвостика-то нет. Взял дедушка и приделал хвост. И только успел хвост приделать, глянь, смоляной бычок сам в сарай побежал. Встали утром Танюшка с бабушкой, вышли во двор, а по двору гуляет смоляной бычок, черный бачок. Обрадовалась Танюшка. Нарвала травы, стала смоляного бычка кормить. А потом повела бычка пасти. Пригнала на крутой бережок на зеленый лужок. За веревочку привязала, а сама домой пошла. А бычок траву ест, хвостиком помахивает. Вот выходит из лесу Мишка-медведь. Стоит бычок к лесу задом, не шелохнется. Только шкурка на солнце блестит. «Ишь, какой жирный!» — думает Мишка-медведь. «Съем бычка!» Вот медведь бочком-бочком к бычку подобрался. Схватил бычка, да и прилип. А бычок хвостиком взмахнул, да и пошел домой. Топ-топ, топ-топ. Испугался медведь и просит: «Смоляной бычок, соломенный бычок, отпусти меня в лес!» А бычок шагает, медведя за собой тащит. А на крылечке дедушка и бабушка, и Танюшка сидит. Бычка встречают. Смотрят, а он медведя привел. «Вот так бычок, — говорит дедушка, — смотри, какого здорового медведя привел! Сошью теперь
себе медвежью шубу. Испугался медведь и просит: «Дедушка, бабушка, внучка Танюшка, не губите меня, отпустите меня, я вам за это из лесу меду принесу». Отлепил дедушка медвежью лапу от бычковой спины. Бросился медведь в лес, только его и видели. На другой день Танюшка опять погнала бычка пастись. Бычок траву ест, хвостиком помахивает. Вот приходит из лесу волчище серые хвостище. Кругом осмотрелся, увидел бычка. Подкрался волк, зубами щелк, да и вцепился бычку в бок. Вцепился, да и ввяз в смоле. Волк туда, волк сюда, волк и так, и этак. Не вырваться серому. Вот и стал он просить бычка: «Быченька, бычок, смоляной бычок, отпусти меня в лес». А бычок будто не слышит. Повернулся и идет домой. Топ-топ, топ-топ, и пришел. Увидел старик волка и говорит: «Вот кого сегодня бычок привел, будет у меня волчья шуба». Испугался волк: «Ой, старичок, отпусти меня в лес, я тебе за это мешок орехов принесу». Освободил дедушка волка, только того и видели. И на завтра бычок пошел пастись. Ходит по лужку, траву ест, хвостиком мух отгоняет. Вдруг выскочил из лесу зайчик, побегайчик. Смотрит на бычка, удивился: «Что это за бычок здесь гуляет?» Подбежал к нему, лапкой тронул и прилип. «Ай-яй-яй!» – заплакал зайчик-побегайчик. А бычок топ-топ, топ-топ, и привел его домой. «Вот молодец, бычок! Сошью теперь Танюшке рукавички зайчи!» И зайка просит: «Отпусти меня, я вам капустки принесу, да ленточку красную для Танюшки». Высвободил старик зайчишкину лапку, ускакал зайка. Вот под вечер сели дедушка да бабушка, да внучка Танюшка на крылечке. Глядят, бежит медведь к нам на двор, несет целый улей меду. «Вот вам!» Не успели мед взять, как бежит серый волк, несет мешок орехов. «Пожалуйста!» Не успели орехи взять, как бежит зайка. Качан капусты несет, да ленточку красную для Танюшки. «Возьмите скорее!» Никто не обманул. Вот и сказки конец, а кто слушал, молодец. До новых встреч, пока!